О oh, нет. Кстати, на чем мы остановились? Мы остановились на том, что это фигня 5 FPS. Кстати, я просто не дал... Я только первый начал снимать видео. Расскажите мне, зачем эти лайки, подписи, за смысл? Я этот конец бьм. Что и на горе конец бьм, но я вообще сюда лезть сюда. Да не нафиг. Вот я точно куплю себе новый компьютер и мне намного сильнее этого. Тот это, мне у меня уж старенький такой. Думаю, на длину купить себе. давай. Куда я полез? Вот туда. О, она мне. Мне спать нужно. Ой, О, мне 36, я даже не знаю. И что я делаю? думаю, здесь посплю. Где-нибудь здесь, под деревом. Под деревцем. Ты сейчас наспавнится, блин. Да? Вообще, лаги будут жестокие. Почему Бандикап так грузит, как Майнкрафт? Кстати, кто занимал, ну кто играет на бандикап и знает, как устранить эту проблему, компьютер у меня тоже такой не слабенький, я бы сказал. Я совсем крик четвертый, на очень маленьких лагах пошел бы. Пошел. Вот пускай... скажите, почему, блин? он еле-еле лагает. Вот здесь бандикап так грузит его. Мне в углу показывают, что 5 FPS. 5. Вы не представляете, как я не люблю это. Нет! Фух. Это было близко. Я жрать хочу. Блин, я же из синюшки. Синюшки или коровки. Вот у меня, у меня вот это первый раз. Во второй в третьей серии угля больше, чем, чем камня. Йо! Поросоте. Я помню. Э, я ж поспал там. Да не нафиг! Где я помню? Где я помню? Я там помню. На той горе помню, помню. Я ж поспал там. Какого хрена? Ч я там не зараспавнился? Пец. Вот бы я не умрите. Не умрите. Я, по-моему, эту гору перелез. Да, я на этой горе. Вот тут, вот тут, вот тут, вот тут. Я через ту гору, по-моему, привез. Не, да, помню. А -а -а -а. Вещи все. А -а -а -а, блин. В принципе, не важно. Так, кровать была и все такое. В принципе, это не важные вещи. Ну ладно. Сам... Но все равно обидно. Пишу. Где-то здесь упал, помню. Да, где-то здесь. Вот там где-то, вот там вот. Это вот я где-то вот здесь упал тогда. Офига. А, ладно. Думаю, сейчас нарублю дерево, еще три овечка бью, и мне все будет то же самое. Да. Все равно очень обидно. Собирать, собирать и помереть. и думаю с этого идиотского биома выйти уже. То, я, то, то, что я этот биом вообще ненавижу. Больше всего. Что я не люблю... Это саха. А, вы не знаете, наверное. В 172 добавилось три биома. Сахара, еще э э э э Каньон. Ну, какой-то Каньон там. Еще добавился. Еще что-то. Я просто давно играл на этой версии, потому я не очень хорошо помню. Еще я выбрал 1.6.2, потому что на 1.6.2 коробки, а на 1.6.2 много модов идет. Ну и где? А, вот. Пустыня тоже нелюбимым объем. Кстати, кто разработчик пустыни, кто разобрал, разработал эту пустыню, тот идиот. Я помню три раза, три раза. Три раза я, я шел по пустыне и нашел около... Э, такие здоровые три, три речки. Вон еще озеро пустые. Давайте, не видите, почему я люблю лаги? Вот почему я, если, я, я бы в первой серии не пошел в пещеру. Потому что с 10 ударов я не могу попасть по, одно, по одной цели. Давай, пом, помри. Две, еще одна. Вон. И ко мне, овечка. Еще, еще. Давай, давай, давай. Еще обойду эту. Белый. И все-таки выйдет вот, Давай, ну! Мне еще камушка надо заработать надо бумагу. Потому что мне просто не нравится, что там песчаник красивая. Да красивый камень, я люблю из него дома, но в пустыню лезть, искать пустыню, чтобы песчаника добыть. Я один раз тут так и пану, я свой дом потеряла. Ну, слава богу, что у меня мама мод на мини -карты стоял, и метка у меня была там. Вы не представляете, я там около 4 километров двигался домой. Кстати, пишите в комментариях, кто, кто, ну, ваш любимый, кто играет в Майнкрафт и кто, ну, ваш любимый, кто снимает. Я буду, я буду их смотреть и анализировать, и буду еще и похоже что-то снимать. Буду моду у них какие-нибудь копировать себе. Кому интересно Industrial, бил, крафт, Red Power Kraft. обращайтесь. О, блин, так мало дерева. Мне в первое... На первый день у меня было уже около, около стака древесины, когда у меня Триаркрав стоял. Ну это это мод, который срубаешь одну древесинку и все дерево осыпается, только с подкорни надо снимать. Вот туда легко было вообще собирать, а сейчас. Финя Финюйка говорите. Шопсом бить. Ну если вот такое деревце срубить, деревянный под топором, по -моему, весь он, по-моему, весело он не сломает. Надо либо на каменном срубать или потому что когда каменным срубаешь, такое дерево деревце срубается и